Some owners, they think that when the cat is rolling, Некоторые владельцы считают, что если кошка переворачивается на спину and exposing their belly, и показывает свой живот, is that the cat is asking for being patted in the belly. они думают, что она это делает для того, чтобы, она таким образом просит, чтобы ее погладили по животу. And in fact, it doesn't mean that. Но фактически это не значит то, что она просит об этом. The cat is simply rolling to say, hello, good morning, I love you so much. That's all. На самом деле они просто хотят поздороваться и показать нам то, как они нас любят. Otherwise, we will finish with situations like this. В противном случае все закончится такими ситуациями, как приведены на сайте. So there is a rule that I always give to owners of kittens and even adult dogs, adult cats. Есть правила, которые он посвящает всех владельцев котят, даже взрослых кошек. There is never play with hands or feet with the cats. Правило заключается в том, что запрещено играть с кошками руками или ногами. Otherwise the cat will learn to hunt our hands or feet or legs. В противном случае кошка будет обучаться охоте на наши руки и ноги. And when it is a little kitten, it can be not a problem, but when it is a 5 kilos cat, this can become a huge problem. Когда кошка является котенком, это может не доставлять никаких проблем, но если это взрослый 5-килограммовый кот, то тогда уже могут быть неприятности. And nothing better in the cat's perspective. Nothing better. Ничего лучше нет с точки зрения кошки. Perspective than a pair of legs arriving home and having movement. Да, нет ничего лучше, чем пара ног, которые приходят домой и двигаются. So if the cat has nothing to do, when he listens the key getting in the door, если кошка нечего делать дома, и она слышит, как вы вставляете ключ в замочную скважину, he immediately stay in the corner of the corridor like this, она станет в угол коридора таким образом, waiting for those legs to pass through, в ожидании этих ног, чтобы они приблизились, in order that I can catch those legs. для того, чтобы их поймать. And what usually happens is that the owner screams and moves the legs, and this is very exciting for the cat. И обычно владельцы после этого всего начинают кричать и трясти ногами, и кошки очень в восторге от таких действий. But the cats are very good in training us. Let's see this video. И кошки очень хороши в тренировке нас с вами. Сейчас посмотрим видео. Shall we take the sound? It is available in the internet. So the cat is training the owner, in fact. Здесь кот тренирует владельца. Okay, so training is the word that we've been speaking a lot during the last minutes. Сегодня мы уже много поговорили про тренировки. And training is a very good way to help the cat to create a closer bond to the owner. Тренировка является очень креативным способом укрепить связь и взаимодействие между владельцем и кошкой. It's not only a type of enrichment.
Это не только подвид обогащения, So there are many advantages of training cats. и есть ряд преимуществ тренировки кошек. What is the problem to train cats? И какая же проблема может нас настигнуть в тренировке кошек? Is motivation. We need irrefutable rewards. Это мотивация кошки к тренировкам. Вот, и нам нужно предоставить ей какие-то награды, от которых она не сможет отказаться. And there are different types of rewards that we can use. Есть различные типы наград, которые мы можем использовать. Trophic food, Питательные, например, какой-нибудь корм, лакомство. but they do not work for the same food that they have in their bowl. Но это еда, которая находится в миске, она не сработает у кошки. Cats will work for lobster. Они будут работать и обучаться только для лобстеров. Well, lobster between commas. Ну, лобстер, да, в кавычках. Play Например, это может быть игрой, награда в виде игры. or social. Либо же награды могут быть социальными. Social as a reward is quite rare in cats, but it can happen. Социальные награды очень редко используются у кошек, но тоже имеют место быть. Playing is one of the rewards that is more effective on cats. И игра на самом деле является более эффективной у кошек, наградой для кошек. So, let's see another video. Sound is not coming, but it doesn't matter. So this is a colleague working in Australia at the moment, and he's going to use a luring technique using a piece of food, very tasty food, to train the cats. Это коллега из Австралии, он будет использовать очень хорошее лакомство для того, чтобы обучать кошку. So you see the cats all, both of them, very happy to train. Обратите внимание, что кошкам обоим очень нравится обучение. He gives a sign and the cats sit. Он подает им знак, и они садятся. But now he's going to start training different behaviors. Сейчас он будет Circling. давать им новые задачи, вот, например, хождение по кругу. And this cat is a bit confused. He's giving signs of confusion. Этот кот немножко запутался, и он подает знаки о том, что он запутался, он не понимает, что происходит. Sometimes it would be better to train them separately. Поэтому иногда лучше тренировать кошек по отдельности. But sometimes it's impossible. Но иногда это невозможно. In order to keep the motivation, even if the cat is not doing what we pretend, he's still giving the treat. Для того, чтобы сохранить мотивацию, даже если кошка не выполняет какие-то команды, он продолжает давать лакомство. And he's asking simple things. We are not speaking about circuses cats. Circuses, he's preparing simple tasks, not difficult. We are not speaking about circuses cats. Это обычное задание для кошки, мы сейчас не говорим о цирковых кошках. But this is a very important way to stimulate the brain and the cognitive. Это очень важный способ для стимуляции головного мозга у кошек, работы головного мозга кошек. Shall we do it for all cats? Нужно ли это делать для всех кошек? Yes, for all cats. Да, для всех. So this is again a way to promote our relation in a good way with our cats. Это очень хороший способ улучшить наше взаимодействие с кошками. Sorry, here is a cat rehabilitation program that we have in Portugal. Здесь видео, это программа по реабилитации кошек в Португалии. And one of the steps that we train the cats is to get used to the
cat carrier. И первым шагом вот научить, задача стоит научить кошку заходить заходить в переноску. So she's directing the cat inside the box. Ну вот здесь тренер направляет кошку в переноску. And creating a positive association to the trait. И создает положительную связь. Если кошка зайдет в переноску, то она получит лапу. And now she's giving a sign. The sign can be touching in the carrier or just the sound of putting the carrier in the floor. И сейчас она подает знаки. Это могут быть просто прикосновение рукой к переноске, либо же можно ее просто открыть и поставить на пол. And she only gives the treat when the cat is inside. И кошка получает лакомство только после того, как она заходит в переноску. She is outside, so no treat. Пока она снаружи, лакомства нет. Can create some frustration. Это может вызвать некоторое недовольство. And now when she's using the clicker and when she's inside she click and reinforce. But the cats they are not always very happy to do what we are asking. Let's see, in this case. Кошки не всегда рады тому, что мы просим их что-то сделать, как в этом случае. So, that cat is already trained, but Эта кошка уже тренирована. she's saying you can see the tail, and she says, no, I don't want to get in. Обратите внимание, что она не хочет заходить в переноску. And she's looking back and she's saying, no, I don't want. Она разворачивается, смотрит на переноску и So, говорит, я не хочу. what my colleague did was decrease the difficulty of the exercise, and she simply called the cat. So she made the sign, and the cat came. И что сделала коллега Гонцало? Она упростила задачу, то есть она просто позвала кошку к себе, указала на точку, куда нужно подойти, и кошка подошла. And when the cat came, the cat received the treat, so her emotional state changed. И как только она выполнила команду, она получила лакомство, и ее эмоциональное состояние улучшилось. And after this changing, then she asked them to get in, and she got in. И после того, как эмоциональное состояние изменилось, кошку снова попросили зайти в переноску, и она зашла. So always remember, when the cat or the dog or any animal is not doing what you're asking, it's not his guilty. He's not understanding and or not in the mood. Поэтому всегда нужно помнить, что если собака или кошка не выполняет вашу команду, это не потому, что это не ее вина, она просто не очень понимает, что нужно сделать. In terms of cognitive stimulation, there are several different toys and different apparatus to stimulate cats. Если говорить про когнитивное обогащение, то существуют различные игрушки, головоломки для стимуляции работы головного мозга кошки. There are also some cats application for iPads. Также существует ряд приложений для кошек, для iPad. Which the first problem is my own iPad to be scratched. И основной проблемой является то, что iPad может пострадать после таких игр. But if I have no problem, there is another problem, that is the frustration, because the cat is always hunting something and nothing is receiving back. И другой проблемой является то, что кошка постоянно на что-то охотится в этом iPad, но она не получает ничего
в виде награды. It is exactly the same when you use the laser pointer. То же самое, когда вы используете лазерную указку. Many cats love to follow the laser pointer on the floor. Очень много кошек любят преследовать вот этой указкой. But this is very frustrating because they are always trying to hunt, they catch, but they receive nothing back. И это способно вызывать очень большое недовольство, потому что они охотятся и ничего не получают взамен. So, if you're using the laser pointer or the cat's application, time to time the owner should drop a piece of food or something that the cat can understand that it makes sense to continue doing this work. И при использовании подобных приложений или лазерной указки периодически нужно подбрасывать кошке лакомство для того, чтобы сохранить ее мотивацию к охоте. So it can be interesting, but once more very frustrating as well. Это может быть очень интересно для кошки, но не так мотивирующе. There are different food dispensers. Есть различные диспенсеры для корма. There can be bowls where you put the food inside. Например, это могут быть мячи, в которые внутрь помещается корм. And they need to roll with the head or the hands. И этот мяч для того, чтобы получить пищу, нужно его будет как-то прокатить с помощью лапы или головы. To have access to the food. I am a bit against feeding bowls. Гонсало несколько не поддерживает подобные устройства. Because if we go back to the wild, they usually hunt about 80 times per day, but only having food 10% of the times that they try to hunt. Они охотятся порядка 80 раз в день и при этом едят они только в 10% случаев. Means that they have to work to have their food. Это значит, что обычно им нужно работать для того, чтобы получить пищу. And when they have the feeding bowl, if they are stressed, they go there, or if they have competition, they go there and they eat very fast and they eat more than they need. И если у них есть отдельное еще стоящее место с кормом, и, например, кошка может испытывать стресс какой-нибудь, находясь в доме, они будут есть больше, и они смогут съесть вот эту всю еду, и ту из миски, и таким образом мы получим перекармливание. Well, I am saying several changes that you can do in the environment of your cats. Сейчас мы говорим о некоторых изменениях, которые вы можете попробовать в окружающей среде, использовать в окружающей среде для вашей кошки. But please remember not to arrive home and change everything. И, пожалуйста, запомните, что по приезде домой не нужно менять полностью абсолютно все. Because this will be much more stressful than keeping as it is. As it is now. Да, и помните о том, что вот это тотальное изменение всей окружающей среды будет намного более стрессово для кошки, чем сохранение всего в том виде, как оно есть сейчас. For instance, do not arrive home and take the feeding bowls because I said that I do not like the feeding bowls. Например, если у вашей кошки есть подобное устройство, например, мячик для кормления, не нужно их выбрасывать, потому что Гонсало это сказал, что он их не поддерживает. You can keep the feeding bowls and then add these interactive or cognitive toys. Вы можете сохранить, оставить все как есть, оставить эти мячи и добавить еще какие-то новые игрушки для кормления. And also do not expect
to put the toys there, and the cats start playing immediately. They need to learn, so you need to explain how it works. И не думайте, что кошка обучится всему самостоятельно и сразу начнет играться. Вот, ей нужно будет время для того, чтобы это понять устройство, мячика этого или еще чего-нибудь. Ее нужно будет тренировать. And also in terms of difficulty, you should have different levels. Never start by something very difficult, otherwise the cat will say, no, I'm not interested on that. И всегда помните про различные уровни сложности, потому что если дать слишком сложную задачу сразу же для кошки, то она не будет ее выполнять. And here is a memory game. Здесь представлена игра для тренировки памяти. Obviously that the cat can be also using the smell. Естественно, кошка в этой игре может использовать свои чувства запаха, обоняния. But I'm not worried because we are stimulating his brain. Но не стоит по этому поводу беспокоиться, потому что мы стимулируем ее головной мозг. So, lots of things that we can do. Sometimes I arrive in houses where I find like 20 toys available. И вот это все, что мы можем сделать, мы поговорили об этом в окружающей среде. И Гонцало часто приезжает в дома, где есть огромное множество игрушек, порядка 20. And this is like happens with children. Too much toys available, lose the interest. Здесь такая же история, как и с детьми, потому что при наличии множества игр. Does it means we need to threaten? They go to higher places where they can control everything. Потому что когда кошка находится в стрессе, или она боится чего-то, ей нужно забраться настолько высоко, насколько это возможно, чтобы контролировать всю ситуацию. And talking about physical space, и если мы будем говорить о физическом пространстве, sometimes and especially in dogs, иногда, особенно у собак, people think that we need to have lots of space. Люди думают, что нужно обладать большой площадью. But would it be interesting for you to live in a big house with 10 empty rooms? Вам было бы интересно жить в большом доме, в котором 10 пустующих комнат? So it is the same with cats. So we are speaking about psychological space. То же самое и про кошек. Мы здесь говорим о психологическом пространстве. And psychological space means stimulation. Психологическое пространство подразумевает под собой стимуляцию. Do you like this house? Вам нравится этот дом? Well, I wouldn't mind to have this house. Гонцало был бы не против иметь такой What дом. about this one? What about this one? А что насчет вот этого? Well, it's interesting, it's like a museum, but let's think as a cat. Which of those would be better for a cat? Это тоже интересный вариант, он похож на музей, но давайте подумаем, как кошки. Какой из них предпочтет The кошка? one in the right or the one in the left? Правый или левый? Как музей. Музей. On right, definitely, because it has lots of places to hide, to play, to jump. This one is an open space, very interesting, but for us. But even for me, probably during the night, I will be feeling very observed around those windows. Кошка предпочтет действительно правый, потому что там больше мест для того, чтобы спрятаться, в отличие от левого. Там, конечно, интересно, большая площадь, пространство, но оно все открыто и спрятаться негде, и во время ночи за кошкой смогут следить через такие окна. So, we are talking also about tridimensional
Также мы говорим про трехмерность. Because cats live not only on a horizontal surface, but also on vertical surfaces. Поскольку кошки живут не только на горизонтальных поверхностях, но также на вертикальных. And nowadays we can create lots of stuff. Сегодня мы производим очень много различных вещей. It's easy to go in some furniture shops, very cheap, and buy straws to put around the house. Сейчас очень легко можно за небольшие деньги пойти в магазин мебели и купить подобные приспособления для кошки, чтобы поставить их дома. There are many exercise gyms for cats. Существует много своего рода тренажерных залов для кошек. You can also combine some utensils like scratching and bed and so on. Да, также можно комбинировать вот эти все месторасположения или места, чтобы спрятаться, например, на правой картинке там вот. For me, this combination is not a good one because it's one cat above the other one. Но такая комбинация не очень хорошая, по мнению Гонсало, потому что один кот находится уровнем выше, чем другой. But these are only ideas. Ну, это только его мысли. This is a video from a house which the owners prepared the house fully for the cats. There are several problems, but it's just to give an idea of things that we can do for our cats. Здесь на слайде есть представлено видео про дом, который владельцы оборудовали под кошек. Здесь есть несколько проблем, но это просто для того, чтобы познакомиться с возможностями и с тем, что мы можем сделать для кошек в доме. There are several problems in this house in terms of conflict between cats, like the straws one next to the other. Есть несколько проблем, которые могут провоцировать конфликты между кошками. Resting places, where should they be? Как вы думаете, где должны быть расположены места для отдыха кошек? Usually cats like to see the outside or being close to a heating place. Обычно кошки любят находиться возле теплых мест или же наблюдать за тем, что происходит за окном. But careful, because some cats, when they can see to outside, if they see another cat outside, this can also be a problem for them. Но будьте с этим осторожным, потому что если кошка увидит другую кошку из окна, то это может стать проблемой. If cats can see others outside, for instance, that they can start marking with urine their territory not to be invaded by the others. Они могут начать видеть территорию посредством мочи своей, но при этом территория не будет захвачена, на ней не будет никто посягать. Outdoor access can also be something interesting by the cat's perspective. С точки зрения кошки интересным моментом может быть доступ во внешнюю среду. But in a city can be difficult unless you have a balcony and you put fences in the balcony. В городе это может быть немного сложно, но можно поставить некоторые сетки или заборчики на балконе. And here was an example of outdoor access created in an eastern country, and I found it very interesting. Здесь есть тоже представлено справа очень интересный подход к обеспечению доступа во внешнюю среду для кошек. Not very safe. Не очень безопасно. So, what about taking the cats outdoor? Теперь поговорим о том, можно ли кошек выводить на улицу. I usually say this taking cats outdoor is very stressful.
Обычно это может спровоцировать большой стресс у кошки. Unless we have a cat very, very well socialized and very confident in himself. Если мы не говорим о кошках, которые очень уверены в себе и они очень социализированы. And even so, when you're taking the cat in the leash, И даже когда вы берете такую кошку на поводке на улицу, if the cat listens something or sees something that's scary, this can be dangerous because he can be robbed in the leash. если кошка, которая находится на поводке, услышит какие-то звуки или почувствует что-то страшное, она может запутаться в нем. However, there are cats that accept if they are well socialized, if they are kittens. Let's see this one. Есть другая история, когда кошки допускают такое. I suppose it's a she because of the pink color. Предполагается, что это самка из-за розового цвета поводка. You see, she frees a bit before getting away, Немножко застыла перед выходом, and then she's a bit relaxed, and now she frees again, потом немного Stop. расслабилась, снова напряглась. and then остановилась. continue. Ты опять идешь. So it's possible, but it's something that I do not suggest to do to cats.